У Трампа есть уникальная возможность привлечь Азербайджан к ответственности, чего не сделал Байден. Камала Харрис ничего не сделала, когда 120 тысяч армянских христиан подверглись ужасным преследованиям и были насильственно перемещены в Арцахе. Христиане по всему миру не будут в безопасности, если Камала Харрис станет президентом Соединенных Штатов. Когда я стану президентом, я буду защищать преследуемых христиан. Я буду работать над тем, чтобы остановить насилие и этнические чистки, и мы восстановим мир между Арменией и Азербайджаном. Это заявление было сделано Дональдом Трампом на его аккаунте Truth Social в октябре прошлого года, в разгар президентской кампании в США. Это была попытка Трампа заслужить расположение евангелистов, а также отличить свою внешнюю политику bona fides от администрации Байдена-Харрис. Это также показало ту его сторону, которую публика редко видит. Это показало, что президент сочувствует и заботится. И в отличие от других заявлений Трампа, которые часто могут бросать вызов логике и морали, его оценка того, что происходит с армянским народом, однозначно верна. Страна Азербайджан провела последние 4 года, пытаясь уничтожить Армению и ее существование на Южном Кавказе. Это началось осенью 2020 года, когда она начала незаконную и ничем не спровоцированную войну против Армении из-за спорной территории Нагорного Карабаха. И закончилась, когда она этнически очистила более 120 тысяч армян из региона, что стало крупнейшим перемещением армян со времен геноцида армян 1915 года. После захвата территории Азербайджан приступил к продолжающейся кампании культурного стирания армянских церквей, монастырей, хачкаров, крестовых камней и других исторических мест, которые простояли тысячи лет. Азербайджан также пытался путем запугивания и угроз добиться неискренних мирных соглашений с Арменией, одновременно строя заговор с Турцией, своим ключевым союзником, с целью отобрать у Армении суверенные земли, включая Зангезурский коридор, жизненно важный торговый путь, проходящий между двумя странами. Еще более тревожным был тип языка, исходящий из Баку. В недавних речах президент Азербайджана Ильхам Алиев ложно утверждал, что Армения является его исторической землей, при этом называя Армению «западным Азербайджаном». Это является продолжением тревожной тенденции ненавистнической риторики, в которой Петродиктатор выдвигал аналогичные реваншистские аргументы и даже заявлял, что Ереван, столица Армении, принадлежит Азербайджану. Мы видели, как эта ненависть воплощалась в жизнь посредством жестокого обращения и пыток армянских военнопленных, а также посредством вопиющих казней, захваченных в плен армянских солдат. А в начале этого года в Азербайджане начались фиктивные судебные процессы над армянскими политзаключенными, включая филантропа и бывшего государственного министра Нагорного Карабаха Рубена Варданяна, несмотря на заявления об их невиновности со стороны правозащитников и ученых-юристов. Все эти преступления и основные нарушения прав человека произошли во время правления бывшего президента Джо Байдена. Он допустил ошибку. Для президента, который пришел к власти, заявляя, что права человека будут в основе его внешней политики, неспособность Байдена привлечь Азербайджан к ответственности за его военные преступления и зверство станет пятном на его наследии. Во многих отношениях его молчание и апатия дали Азербайджану зеленый свет на безнаказанные действия. Вот почему у президента Трампа есть уникальная возможность сделать то, что не удалось президенту Байдену – привлечь Азербайджан к ответственности. Для начала он может поддержать раздел 907 закона о поддержке свободы, который запрещает любую иностранную помощь правительству Азербайджана, от чего Байден постоянно отказывался в течение всего периода своей администрации
несмотря на продолжающуюся агрессию Азербайджана. Он может продолжить признание США геноцида армян, что официально признает первый геноцид XX века, когда более 1 500 000 армян, а также ассирийцев, греков и представителей других народов были систематически истреблены османами, что Турция и Азербайджан отрицают по сей день. Он может потребовать немедленного освобождения всех армянских политических заключенных, которые незаконно и несправедливо содержались под стражей без надлежащей правовой процедуры, а также безусловного освобождения всех армянских военнопленных, которые в настоящее время находятся в азербайджанских тюрьмах. Трамп может привнести больше прозрачности и личного участия в процесс установления мира, который до сих пор был фарсом и, по сути, игнорировался Белым домом. Он может оказать давление на Азербайджан, чтобы тот прекратил религиозные преследования армянских древностей и святых мест в Арцахе, а также осудить все формы исторического ревизионизма, которые могут быть использованы в качестве предлога для будущих нападок на суверенитет Армении. Он может потребовать вывода азербайджанских войск из Армении и возвращения армян в Арцах. Президент Трамп заявил, что хочет быть миротворцем и остановить все войны во время своей второй администрации. Он может начать с выполнения своего предвыборного обещания привлечь Азербайджан к ответственности и прекратить насилие, направленное против армянского народа. Не может быть мира без ответственности. Мир будет наблюдать. Постскриптум. Суд в Баку завершил оглашение обвинений представителям Карабаха. Об этом сообщают азербайджанские СМИ. Отмечается, что процесс проводит председатель Бакинского военного суда Зейнал Агаев. Зачитывание обвинений было начато на предыдущем заседании 14 февраля. Представителей Карабаха обвиняют по 16 статьям Уголовного кодекса Азербайджана, отмечая, что все происходило в результате военной агрессии Армении. Следующее заседание состоится 20 февраля. Отметим, что с 17 января в Азербайджане проходят судебные слушания по делу бывших военно-политических лидеров Арцаха. Среди обвиняемых бывшие президенты Нагорного Карабаха Аркадий Гукасян, Бако Саакян, Араик Арутюнян, бывший командующий армией обороны Левон Мнацаканян, экс-заместитель командующего армией обороны Давид Манукян, бывший министр иностранных дел Давид Бабаян и спикер Национального собрания Давид Ишханян. Дело экс-госминистра и мецената Рубена Варданяна было выделено в отдельное производство. Несмотря на его просьбу объединить материалы его дела с остальными, суд постановил рассматривать 400 из 422 томов отдельно. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропускали самые важные новости мира и нашего региона.